Ничего себе, снегу навалило. Вчера ночью шел всю ночь снег. Вот видите следы. Какая-то кошара пробежала. И вот это вот с крыши все это опять свалится вот сюда. Я еще даже ничего не чистила. Потому что сейчас убегаю срочно к внукам. Убегаю срочно к внукам. Ой, у меня такие сапоги. Все-таки не коротенькие. Не короткие. И вот я иду прям по колено. В общем, срочно надо чистить. Ой, красота какая. Март месяц. Сегодня 8 марта. Всех женщин поздравляю с праздником. Какой-то международный он считается. Я не знаю. Его в других странах-то. Ой, ой, ой. Ой, красота какая. Красотища. Вот так, друзья, жить в деревне. Лицезреть эту красоту. Хотя в городах тоже есть парки. И в парках вот эту красоту лицезреть. А мне, честно говоря, стыдно. Потому что всем мне нужно чистить. А чистить я сейчас не могу. Убегаю, убегаю, убегаю. Вот такая красота. Ой, ой. Чудо. Последние денечки зимы. Вот такое вот чудо. Давай, давай, держи, Олежа. Олежа, лупи ее. Давай, Олежа. Куда? Олежа! Падай, лови. Давай. Было. Тут она снег не про это ест. Фиг ты ее. Она такая скользкая, ты ее не зацепишь. Да. Дай ей поесть немножко снежку. Было, ну погляди. Давай, Ой, смотри, какой другой цвет. Олежка, мочи, мочи. Мочи, Олежек, мочи ее, сильную девчонку. Все, устала? Дай, ты не кидай, дай. Скажи аккуратно. Скажи аккуратно. С руки ладошку открой, в рот не складывай, ладошку. Вот, молодец, молодец. Я и дал. Погладь. Молодец. Молодец, скажу. Вот так, чтобы она приучалась. Все. Друзья, метель. Иду мне с цветочками иду. Вот такая метель. А сегодня какой? 8 марта. Метель, метель. И манит за собой. На. А, красота. Красиво как. Последний сюрприз от зимы. Последний сюрприз. И главное, он начался под ночь. И сейчас всю ночь будет мести. И наметет опять сугробы. О, что творится.